Всем привет! Сегодня у меня в ремонте вот такой телевизор. Это LG 42 LH3000. Пришел он с проблемой. Включается. Сейчас я его включу. Но когда он включается, экран белый. Потом на нем прорисовываются уже какие-то силуэты. Вот можете посмотреть вверху. Даже логотип вот бегает, но на таком вот мутно-светлом фоне. При таких неисправностях, скорее всего, выходит из строя микросхема гамма-коррекции. И она может проявляться, неисправность может проявляться либо таким видом, как у меня, либо неправильные цвета на экране. За это все отвечает вот эта микросхемка. Давайте разберем. Давайте сейчас его включу и попробую двигать вот шлейфами. Сейчас останавливаю, как-то его примощу. Ну вот, подключаю я сеть и пробую включать. Он сам включился. Разобрал я и защиту, которая прикрывала Текон плату, потому что, сейчас я приближу, вот это вот микросхема, это у меня микросхема гамма-коррекции. Как ее проверить, я не знаю, но из-за частоты выхода из строя, она обычно выходит из строя из-за перегрева, так как здесь не установлен никакой ни радиатор, ничего. В будущем, если когда я найду донора, то обязательно установлю какую-то такую мини-подушечку для того, чтобы она отводила тепло через вот эту вот, через этот металл. Здесь у меня установлена микросхема AS15-HF. Вот, снимаем плату Текона, так как я раздобыл новую флеху, микросхему, будем менять и пробовать. Вот. Давайте теперь переносимся на мой рабочий стол для того, чтобы поменять круху. Вот мы с вами уже на рабочем столе. Сейчас я приближу максимально.
Смажу все флюсом и будем выпаивать. Сделаю контрольную проверку под микроскопом. Все замечательно. Можно очищать флюс. Включу на 100 градусов, прогрею все, чтобы удалить этот флюс ремувер. Все. Снова переходим к телевизору, смотреть, что у нас из этого получилось. Подключаю питание, поднимаем телевизор. Сейчас я немножко так и отдалю камеру. Вот. Включаю тумблером. Лампочка что у меня зажглась? Зажглась. Включаю каналы. Давайте смотрим, что у нас. А вот. Уже есть картинка. Че она? Как не сфокусируется. О. Давайте попробуем меню зайти. Я когда не знаю, где здесь... А вот. Это не меню. Что-то я переключил, непонятно. Ну, по крайней мере, как вы видите, цвета все что не понимаю, что не может сфокусироваться. Где здесь меню? А вот менюшка. Как видите, здесь все хорошо. Поэтому сделаем маленькую модернизацию, чтобы опять быстро из строя не вышло. Я посажу на маленькую подушечку, термоподушку. В принципе, зачем я снимал шлейф, непонятно.
Вот такую вот термопрокладочку я поставлю наверх. Даже забольшая. Попробую найти, может быть, что-то потолще. Есть у меня вот такая вот толстая. С какого-то телевизора, наверное. Вот ее я установлю. Как-никак, а будет легче дышать ему. Мне осталось продуть его, потому что пыли очень много. Давайте еще раз его подключим. Проверим, все ли нормально. И буду собирать. Оба! Да. Цветовая гамма теперь не нарушена, нормальная. Не знаю, что вам там видно. Вот. Так что на этом можно считать ремонт законченным. Я его потещу еще немножко, погоняю. Если все нормально, буду отдавать клиентам. Всем пока, до новых встреч.